всем привет! У нас этот месяц богат на работы всякие, связанные с двигателями наших грузовиков. Вот сзади меня стоит Renault 3600, которую мы сейчас занимаемся ремонтом двигателя там капитальным. И у нас появилась проблема в одном из КАМАЗов, нашем КАМАЗ, который так называемый «Звезда», номер 144, наш самый первый КАМАЗ 5490, вот он стоит. У него тоже проблемы с двигателем начались, представляете, он сейчас пробежал где-то примерно 420 тысяч километров, и начались проблемы, появился вот такой вот звук. Сейчас можете услышать его, посмотрите. На сбросе газа появляется вот такой звучок неприятный, такой чик-чик-чик-чик-чик-чик, такое постукивание. Это началась проблема у нас, так мы понимаем, и мы уже тут ездили в одно место, в другое место, сами смотрели. То есть это проблема с толкателем клапана. То есть идет распредвал, потом идет толкатель на коромысло, и на этом толкателе находится ролик. Вот этот ролик заклинивает, и то есть начинается вот это трение, так называемое, да, просто не ролик не крутится, а просто трется. И отсюда возникает вот этот вот шум, стук. Для того, чтобы определить сейчас, что же точно с этим мотором произошло, мы должны этот мотор чуть-чуть подразобрать. То есть мы сейчас его загоним, вот этот КАМАЗ, на яму. Сейчас снимут Renault двигатель. Renault откатывается и заезжает сюда КАМАЗ. А потом, значит, ребята снимут поддон у него и посмотрят распредвал снизу, чтобы убедиться в том, есть ли трение по распредвалу. Ну, там дорожку, допустим, натерла какой-то этого ролика, который не вращается. Если они обнаружат, что там вот это есть, значит, износ на распредвале, получается, что нам придется полностью демонтировать мотор с этого КАМАЗа, вытаскивать его, разбирать и уже менять вот этот толкатель с этим роликом. В общем, неприятная такая история, честно говоря, получается, потому что, ну, блин, не должно быть на 400 тысяч пробега, не должно быть такого грузовика, чтобы нужно снимать мотор. Это просто, конечно, очень плохо. Но пока не будем забегать вперед. Сейчас пока я так осторожненько говорю, что, возможно, у нас будет демонтаж мотора. Это очень-очень плохо. Впервые вообще за все время, сколько я вот этими КАМАЗами мы пользуемся, сколько мы ими работаем, впервые КАМАЗ стал так, что, ну, серьезно. То есть обычно какие-то мелочи были, которые не мешали продолжать работу. То есть мы там быстренько их чинили, и дальше они ехали. То есть сейчас машина встала надолго, и это очень печально. Символично то, что в этом месяце, в августе, она у нас вышла из лизинга, то есть лизинг закончился, 3 года машина пробежала, проработала, и сейчас она, ну, в нашей собственности находится, и теперь мы будем, как говорится, с этой собственностью трахаться. Смотрите, какая история. Вот сейчас у нас ребята сняли вот этот поддон. Вот он, поддон двигателя. Вот у нас стоит этот КАМАЗ. Мы, когда были у официального дилера в Санкт-Петербурге, нам дилер сказал, что стоимость снятия вот этого поддона 20 тысяч рублей составляет. Представляете, какие бешеные деньги? То есть пиарники сейчас это сделали за 10 минут буквально. То есть мы сейчас стоим, просто офигеваем, за что дилер берет 20 тысяч рублей. Снятие, установка и прокладка, как сказать. Снятие, установка и какая-то ценная прокладка, особо ценная. Ну, сколько она стоит, прокладка? Не знаю, тут прокладки нету, тут походу герметик. Это не герметик, это прокладка такая, видимо. Я вот открыл уже где-то ее. Да, это прокладка все-таки. Есть все-таки прокладка, да? Да, она вот здесь осталась. Вот такая маленькая, рана с железом? Вот не знаю, нет, по-моему, она какая-то. А может быть и железом не отковыривали еще так. Там какие-то цифры на ней, вот тут. Ну, она железная, а под покатчику идет резиночка. Возможно, так. Скорее всего, да. Двигатель 5490 снизу. Рош, тут все как. Вот там вот ключом. Саша крутит, чтобы провернуть вот эти вот колена. Тяжело очень крутится. Скорее всего, наверное, вот из-за этого цилиндра. Что, говоришь, из-за этого цилиндра плохо крутится? Ну, потому что разрегулировано, он фактически не открывает, получается, клапан у нас. Она так тяжело не должна крутить. Ну, по компрессии, мы же на других-то, на всех же клапаната регулировали. Сергеич, ты да, пока рано встаешь, что тут идет сейчас течка у него началась. Если он прокрутит до куда надо, оно все скапает. А то, видишь, открывается новые эти. То есть двигатель у нас крутится тяжело. Сань, все, пойдем. Вот мы видим проблемный кулачок распредвала. Короче, его натер ролик. Вот хорошая поверхность кулачка. А вот видели, в каком состоянии она находится? Просто она убита, потому что ролик не крутится. Он просто скользит по ней. Ну, то есть у нас сейчас ролик развалился на толкателе. Да. Нижний вот этот ролик, который идет. Да. И из-за этого у нас что с зазором произошло? Увеличился. Зазор увеличился, да. Сейчас его отрегулировали, вот он съездил до Питера и обратно.
машина работает, но стук идет. То есть, соответственно, там надо лечить. Надо снять, скорее всего, будет ГРМ, коробку, сзади разобрать ГРМ, вот, наверное, заднюю крышку, и туда вытащить распредвал в ту сторону. Потому что ГРМ сзади находится спереди. Я думаю, что вряд ли он вперед вытаскивается. Ну, вытащим распредвал. Распредвал как бы опять мы отправим в Москву на... Ну, то есть, да, его либо чтобы его ремонт сделали, отправляем, да? либо меняем, да. А толкатель как поменять? Толкатель меняется также вот отсюда. То есть можно не снимать двигатель поменять? Да, не снимая ничего. А зачем Васильевич, ты говорил, что надо снимать двигатель изначально? Не снимая коленвала и всего остального, крышек. Двигатель, я просто думал, если вперед вытаскиваться будет, то нам, скорее всего, придется снимать. Ну мы пока еще не знаем все равно наверняка, куда он вытаскивается, этот распредвал, да? Ну, с ГРМ там, скорее всего, в ту сторону вытаскивается. Ура! Нам не надо двигатель снимать, надеюсь. Это очень неприятная процедура снимать двигатель. Тоже надеюсь. На таких машинах больших, тяжелых. Ладно, друзья, продолжайте дальше ковырять. Сейчас карабас будете снимать? Да, сейчас начнем. Ни разу еще на КамАЗе не снимали карабас, да? Нет. Интересно. Так, ребята, у нас сейчас произошла кое-какая разборка двигателя. Сейчас я спускаюсь в яму для того, чтобы показать вам. Олег Васильевич нам продемонстрирует какие-то ужасы. Вот смотрите, какой кошмар. Это привод газораспределительного механизма, правильно? Да. А ГРМ это здоровая шестерня, да, вот это? Да? Колено. Да, вот оно. Да, колено, я вижу. Это от коленвала, значит, вот эта маленькая шестерня ведущая идет. Это ведомая получается. А это что за шестерня внизу? Насос. Масляный насос. Да. Так, и вы сейчас будете доставать вот ту здоровую шестерню, правильно? Да. Для того, чтобы ее достать, спереди надо откручивать. Там еще одна шестерня привода топливного насоса. Вот. Ну, там уже как бы разобрано, тоже осталось шестерню скрутить. Сейчас мы покажем вам корзину сцепления, которая прошла 420 тысяч километров, да? Примерно. Да, примерно, да. Диск сцепления, вернее, не корзину. Ну, корзину тоже можно показать. У него появилась выработка на пружинах демпферных вот этих. Они там все болтаются, и они вон все побиты. Вот так вот. Все покоцаны. Это происходит в момент буксования зимой, например, когда вот эти ударные нагрузки всякие возникают. И вот так вот получается, что нужно саксовский диск новый покупать. Не помнишь, сколько он стоит? Еще не узнавал? От 9 до 16 там есть. От 9 до 16 тысяч. Оригинал нет. Но мы, наверное, получше поставим, чтобы нам больше не лазить сюда. Вот коробка передач лежит. Вот ее тоже ребята демонтировали. Корзина-то целая хоть? Или тоже еще не смотрел, да? Да корзина, на ней не видно на лепестках. Ничего такого. Корзина все нормально, слава тебе, Господи. Он такой тугой, не знаю, переборов нету, в принципе, у него. Можем поменять. Ну давай, по стоимости все узнаем. Я думаю, что эти детали как бы поджимной и диск сцепления надо менять все-таки. По мере необходимости залездок надо их сразу поменять. То есть лучше-то, конечно, да, для таких работ все-таки, я думаю... Мотор снимать? Мотор все-таки снимать. Видишь, мы решили, не снимая мотора, это все возвращаться. Но лучше его, вот, Василий говорит, надо снимать. Потому что очень много разбирать всего приходится. Ну, блин, а когда снимать мотор, еще больше разбирать всего надо. Ну, кажется, там потом просто быстрее все происходит на снятом моторе. Ну ладно, я думаю, что нас к этому мы все равно так и придем в итоге, что придется снимать его. Да? Сейчас куда-нибудь распредвал не начнет выходить и все. Ну, хотя вот он распредвал, вот он должен, по идее, вот сюда вылезти спокойно. Пространство есть. Но не знаю. Продолжается у нас эпопея с этим КамАЗ-5490, с этим мотором. А посмотрите, какая интересная конструкция. То есть у нас здесь практически орган построен. Вот видите, вот эти вот палочки, это магниты, телескопические магниты из набора инструментов. Ну, вот обычные вот такие вот. И они для чего служат? Они служат для того, чтобы поднимать толкатели клапанов, которые идут вниз через весь двигатель, для того, чтобы вытащить можно было распределительный вал. Распределительный вал у нас идет вот отсюда, через весь мотор и выходит назад. То есть сейчас уже его оттуда достали. Вот он там раньше стоял, как я вам показывал. Вот видите, вот та вот отверстие, там был распредвал.
как раз вот эта схема с этими магнитами помогла удержать толкатели в верхнем положении, чтобы они не мешали, не задевали за кулачки распределительного вала, и его было спокойно можно вытащить. У каждой форсунки свой топливный насос высокого давления. Да, он создает высокое давление, по этой трубке его передает туда. Да, вот сюда, через головку. И там внутри на стоит форсунка. Да. И вот идет трубочка обратки вот вверху, да, у нас? Вот, они еще и, вот, соответственно, с электронным управлением. С электронным управлением вся эта конструкция. Их тоже пришлось откручивать и поднимать чуть-чуть вверх, потому что они тоже привод от распредвала имеют и тоже цеплялись за кулачки, когда вытаскивали его, правильно? Да, правильно. Вот, то есть вот таким образом, путем вот таких ухищрений, можно сказать, действительно, тут у нас фокус показали ребята, достали распределительный вал. Вот он находится у нас сейчас здесь. Сейчас я вам покажу, как он выглядит. Вот на нем миллиард кулачков. В принципе, сейчас по порядочку идем от первого цилиндра. Вот можем видеть, да, что в принципе все кулачки в нормальном состоянии. Ну, кое-где видно следы работы вот этого ролика. И наш виновник торжества, вот он, да? Вот этот вот. Вот поверхность его, вот она прямо вся выбита, вся побита, очень сильно изношена. Вот этот вот кулачок у нас как раз и стучал. Отсюда исходил вот этот стук вот от этого кулачка. Вот теперь смотрим ролик толкателя. То есть идет сюда штанга, вкручивается или просто вставляется, да? Вот она сюда вставляется, там шарообразная такая опора. И вот ролик овальный. Вот он весь разбит в хлам. То есть он весь овальный, весь кривой. Он уже не вращался, он просто каким-то вот так способом, видите, как гулял зазор клапана. То есть вот у него, если так посмотреть его, повращать вот в такой плоскости вот. То есть оп, дырка, оп, поднялся, бугор. И вот зазор клапана у нас вот в таком вот диапазоне туда-сюда гулял все время. То есть еще бы чуть-чуть, и у нас были бы уже необратимые последствия, то есть у нас просто бы... Еще не проверяли шпоночный паз, да. Я еще не смотрел. Все это дело бы просто все размолотило в итоге весь мотор. Вот шпонка, она болталась, но болталась она пока в этом самом, в самом толкателе. То есть я еще не проверял, надо будет вставить живой толкатель вот туда вот. С этой шпонкой и проверить. То есть межпаз там именно в моторе какой, да? Да. Какой люфт. То есть какой люфт в одном живом и какой вот в этом изношенном. Потому что шпонка подточена тоже, да? Но она подточена именно вот здесь. Внутри. То есть толкатель. Здесь она, да, била-то ее в толкатель. А там в двигателе может все и нормально, да, еще? То есть если там все хорошо, то значит все было своевременно просто. Да, так бы вот этот паз разбило, это было бы капец. Это в блоке. Замена блока. Да, замена блока. Представляете, какая жопа. Причина какая? Потому что клапана немножко уходят зазоры, начинает его набивать этот ролик. Все официалы, по крайней мере, говорят так. Да, официальный дилер говорит, что надо своевременно производить регулировку клапанов, чтобы избежать таких проблем. Но, как они сами говорят, что такие проблемы случаются на этих моторах довольно-таки часто. Поэтому нужно каждые 60 тысяч километров проводить регулировку зазоров клапанных механизмов, чтобы избежать вот этих вот последствий. Возможно, мы где-то, как на этом двигателе, тоже регулировали их, да, то есть мы где-то зимой, то есть 60-70 назад мы их регулировали, эти клапаны. Все было хорошо. Но в итоге набило вот такую проблему, то есть зазор, видимо, ушел и начало ударами, потихонечку его вот так вот размолотило, и все, ролик этот сдох. Ролик там крутится вот непонятно пока на чем, вот у него латунная ось. Вот он вращается, да, вроде нормально. Сейчас мы его вскроем с помощью болгарки и посмотрим, что же он внутри, почему он у нас вот так вот заклинил. Ну, короче, этот ролик просто крутится, я так понимаю, на вот этой вот латунной оси, да? Без всяких подшипников, Может наверное. быть, там что-то и есть. Что, ролик еще распилим? Ну, ролик не будем, просто попробуем эту ось. Можно было, оказывается, выписывать. Но, скорее всего, она развальцованная. Да хер бы она вылезла, да, когда она собрана в состоянии. Ну, что там внутри? Ну, вот у нее очень похоже на масляное голодание. Ну, в общем, этот ролик вращается вот на этой латунной оси. И на ней какие-то вот следы есть тоже, вот такие износа, прихвата теплового или еще чего-то. То есть масло попадает сюда, для смазки этой оси, вот через это отверстие масло попадает. Два здесь отверстия. Вот, то есть эти отверстия, по идее, смазывают вот эту ось. Ну, вот это масло, которое попадает через это отверстие,
должно смазать эту ось. Каким-то образом получилось так, что подклинивало, да, и стачивало, подклинивало, стачивало в каких-то Да, моментах. прихватывало, может быть, даже где-то в одном месте он вообще оставался, и его прохерачило так вот. Ну, все, овальные детали уже больше не вращаются, поэтому пошел износ. Ну, да. Какие наши сейчас дальнейшие шаги? Мы сейчас распределительный вал отправляем в Москву на специализированное предприятие, которое занимается наваркой рабочей вот этой поверхности кулачка. Вот, они его наварят. 6,5 тысяч рублей это удовольствие стоит, один кулачок. И поставим обратно все. Купим новые вот эти толкатели. Ну, не оригинальные толкатели, оригинальных хрен где найдешь. То есть мы уже тут везде запулили, то есть нигде их нет в наличии, как обычно. И поэтому в таком количестве именно на весь мотор, поэтому буквально не оригинальные. И будем ставить их, ну, такого неплохого немецкого производителя. 2,5 тысячи рублей один толкатель. Нам надо 12 толкателей. 12 на 2, 24, ну, где-то около 30 тысяч рублей у нас получается. Вот эти все новые толкатели мы поставим. И куча запасных теперь у нас останется. Всяких. Ну, в общем, такая работа, не дай бог каждому, чтобы вот это все дело разбирать. Ну, а Это чтобы кошмар такого не какой-то. городить, получается, двигатель все-таки вытаскивать. Ну, в следующий раз вы стал двигатель вытаскивать? Ну, возможно, да. Серьезно? Ну, не знаю, так-то, Ну, получилось ведь достать? получилось, да. Все с двигателем сложнее, блин, было бы достать. Ворочить, да, его неудобно, единственное, ворочить. Ну, это надо да, краны, чтобы были здесь, какие-то манипуляторы для двигателя, чтобы можно было вращать туда-сюда. То есть мы так вот делаем у себя, потому что тяжелая штука. Сейчас мы отправим распредвал, покупаем толкатель и потом, начиная сборку, тоже все покажу, как у нас будет это дело происходить и что мы в итоге получим. Нам вернулся распредвал нашего КАМАЗа 144-го, 5490. И вот он приехал из Москвы после обработки шейки. Какая, Олег Васильевич, шейка? Покажи, пожалуйста. Кулачок. Кулачок. Вот он был у нас изношенный, как вы помните, да? И он теперь вот такой. Вот этот. Блин, их не отличишь друг от друга теперь. Да. В общем, они наплавляют его и обрабатывают на станке. И получается опять новый кулачок. Стоит это удовольствие 6,5 тысяч рублей, правильно? 8500. 8500 уже. 8500 уже. Вот так. А новый распредвал сколько стоит приблизительно? Бэушный 50, новый 90. Новый 90. Ну вот, как бы так. Мы решили таким образом пока пойти. Не то чтобы сэкономить, а просто действительно сам по себе распредвал неплохой. И смысла тратить большие деньги нет пока. Сейчас мы его будем вставлять обратно туда, в чрево двигателя. Также у нас пришел диск сцепления новый. Вот он, саксовский, оригинальный. 16 тысяч рублей, пожалуйста. Вот как выглядит 16 тысяч рублей, можете посмотреть. Вот опять вставляют парни удочки, вот эти вот магнитики. И сейчас будут туда его вот через жопу засовывать в двигатель распредвал. Идет подготовка распределительного вала к установке в двигатель. Видите, Олег Васильевич использует специальный лубрикант. Как он называется? Значит, это монтажная паста для вкладышей, распредвала и коленвала от компании ВМП Авто. Видите, мы реально используем продукцию этой компании постоянно. То Валеру, то вот эту смазку. Ну, в общем, много применяем. Все подшипники мы забиваем смазку МС-1000. Ступичные подшипники. Очень хорошая химия. Под видео ссылочку оставлю на сайт компании-производителя ВМП Авто. Посмотрите, закажите себе, попробуйте сами. Ну, кто-то скажет, что это обычный литол, что за фигня, да? Или он отличается от обычного литола? Ну, по консистенции, конечно, отличается вообще. То есть он Очень более густой, сильно да? Отличается. Он густой и что-то такое прям клеющееся. То есть как клей он, да, получается Да, еще? чем-то такое похоже, как клей. То есть это не просто литол. Он растворяется. Уже не один двигатель на нем собран. Рено распредвал же тоже так же ставится. Ну, это очень удобно, видите, современная химия, она вот позволяет вот такие использовать штуки, а потом оно никуда не слезает, оно намазало, и оно держится на нем. Отличный лубрикант. Скользить будет очень хорошо. Ну, он вымывается. Ну, а потом, когда мы двигатель запустим, во-первых, не будет у нас сухого трения, да, исключено. Да. И, во-вторых, потом он как бы просто вымывается с маслом. Растворяется. Никакого вреда он двигателю не наносит. У Юры костюм Артек, видите, у него их очень много таких костюмов. Все запомнили? Все, поехали. Сейчас вставляем распредвал. То есть он не в тряпье ходит, он ходит в костюме нормальном, чистом. Он просто работает с грузовиками, поэтому костюм пачкается каждый день. Дальше.
Мужчины занимаются, в принципе, привычным делом, вставляют в дырку палку. Так, достаточно эротично это выглядит. На полшишечки ставили. Два прошли. 2 цилиндра прошли. Пол мотора прошли уже. Вот сейчас точно на полшишечки уже. Саня, направляй. Там вот Саша у нас сидит внизу. Вот он сидит внизу. Не получится, говорит. Она не готова принять в себя такой размер. Какой принцип-то? Видите, вот здесь у нас стоит куча магнитов. Вот они, куча магнитов стоят. Они все держат толкатели клапанов в верхнем положении. И вот засовывается туда распредвал. А Саша там вот спереди, снизу, сейчас я туда спущусь, он направляет. Сейчас посмотрим. Он отсюда направляет доской. Спецприспособление номер 10285, которое прописано в руководстве Mercedes. Доска сосновая. Видите? Вот так вот. Все, сейчас придерживаю, сейчас упадет. Оп. Давай. Чуть-чуть еще не вылез. 2 сантиметра еще осталось. Что-то скребет. Это у меня. Так, у нас прошла примерно недели полторы с момента нашего ремонта вот этого КамАЗа 5490. Сейчас его весь собрали. Пока он тут стоял, кстати, покрасили ему, видите, вот черный цвет вот эти накладки. Бампер покрасил я, ножки обе. Ну, в общем, освежили, обновили. Вот мужики собрали полностью двигатель. Так вот он выглядит сейчас в данный момент. Очень долго они его собирали. 2 дня практически собирали. Все собрали. Итак, у нас сейчас будет осуществляться первый запуск после ремонта. Поехали! Заводится хорошо, но долго. Попытка номер 2 запуска. Прокачали топливо маленько. Ну вообще не хотит, зараза. Обычно у нас после ремонта всегда моторы запускаются. Что, будете форсунки подскручивать? Ну, что придется. Я на тракторе Т-40 также делал. Ты же пока не просышься. Недалеко ушли, да? Да. Чтоб пах вкусно. Солярой. Как КамАЗ настоящий, чтоб пах, а не просто там на марке какие-то. Короче, так, сейчас 6 форсуночек пройдут, ребята, по порядочку. 3-я попытка запуска. Давай, Саша. Полпинка, да? 4,5 давление масла. Как обычно. Да? Ох ты, блядь. Слушай! Масло погнало. Через сальник? Сальник-то другой был. Сейчас надо разбираться, не факт еще. Это задний сальник. Сняли опять коробку передач. Быстренько уже они, ребята, за час примерно это все делают. И выяснили причину, почему это масло давануло, потому что вот новый сальник, который купили вот такой фирмы, вот, никогда не покупайте вот этой фирмы сальники, потому что он больше диаметром, чем вот этот родной сальник. Сравнили штангенциркулем, и он диаметром больше. Видите, да, вот тот оригинальный сальник внизу, он какое расстояние. Естественно, коленвал не обжимал, и масло спокойно вытекало ручьем оттуда, как хотело. Сейчас поставим старый сальник, который у нас стоял до этого. Он не поврежденный у нас. Он не поврежденный, все нормально. Пробег у него 400 тысяч, поэтому еще побегает, наверное. Но если что, час работы, и опять сальник можно поменять, да? Это у нас не страшно уже. Все, сейчас собираем обратно и опять запускаем, проверяем, как это будет работать. Номер 144 на улице уже. Все его удалось собрать благополучно, то есть поменяли сальник коленвала задний на старый и собрали обратно коробку. Все это собрали и все нормально. То есть машина уже сейчас проехала небольшой пробег. Все проверили, ниоткуда ничего не течет, она исправно работает. Вот видите, как он теперь выглядит со стороны, как новенький. То есть у него все покрашено. Бамперы, подножки, все по новой покрашено. Выглядит теперь как только что с магазина. А кроме того, мы вот эти вот
Значит, накладочки все вот покрашены в черный полумат. Вот это фирменная труба крепления противотуманок. Сейчас сюда поставится 4 кругляша противотуманочки. И он будет у нас в фирменном стиле, как вот эта, допустим, машина. Вот такие же будут у него фары стоять. Сейчас мы отправляем его в первый рейс. Посмотрим, как себя покажет двигатель. После первого рейса, когда он приедет, мы измерим опять зазоры в клапанах. И посмотрим, что это изменилось. Если не изменилось, то все в порядке. Давайте сейчас запустим мотор. Также мы на нем сейчас заменили аккумуляторы, на новые поставили. И заменили диск сцепления, как я говорил. То есть сейчас у нас, на всякий случай. То есть старый еще был нормальный, но мы решили поменять. Таким образом, при пробеге 420 тысяч километров случилась вот эта вот такая серьезная поломка, как я считаю. Достаточно. То есть первый раз у нас с КАМАЗом 5490 вообще такая история, чтобы что-то так серьезно сломалось, чтобы на 2 недели КАМАЗ стал и, так, грубо говоря, подвел. Вот, то есть такая проблема с этим мотором существует. То есть у кого такие машины, нужно обязательно следить за зазорами в клапанах. Каждые 60 тысяч километров проверять эти зазоры, и тогда по заверению производителя не будет таких серьезных проблем с этим. Как у нас вот этот заклинил ролик на стакане вот этого толкателя, и он начал точить распредвал, то есть пришлось производить очень серьезный ремонт. Мы сейчас заменили все вот эти стаканы с этими роликами, мы купили новые, поставили их на всякий случай, мы проточили распредвал, и нам это все дело обошлось в 32 тысячи рублей, весь этот ремонт. Кроме того, мы заменили диск сцепления, просто, как говорится, уже залезли, чтобы потом больше лишний раз не ползать туда, поменяли, уже новый поставили. И какое-то время об этом можно будет забыть. Вот такая у нас прошла история с этим КАМАЗом нашим первенцем. Надеюсь, дальше он будет работать и приносить прибыль, а не стоять на ремонтах. Обязательно подписывайтесь на канал. Будем следить за нашими машинами грузовыми. Всем удачи, ребята. Пока.